Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Приходить час і треба одружитися, і він обирає її. Когось більш-менш у форматі того, наскільки шлюб буде комфортним, чи випрасовані сорочки, чи смачний суп, і щоб друзям не соромно показати. Приходить час і треба виходити заміж, і вона обирає його. Когось із свого оточення більш-менш привабливого, здорового, генетично і здатного забезпечити її і дітей. Приходить час, і вони вирішують, так треба дитину. Бо тата мами чекають на онуків. Або ж зараз нормальні дитячі виплати. Або ж, як з'явиться онук, бабуся обіцяла відписати квартиру, наприклад, на площі поезії. Чи просто приходить час? Час на другу дитину буде пізніше, коли він від неї захоче піти до сусідки з третього під'їзду. І це лише один ймовірний сумний життєвий сценарій. Що далі? Найдивніший сценарій, який я чула, який вкладають у дитину, що народжується, це що вона принесла батькам, там а, немічним батькам склянку води. Що, скажімо, з цього приводу, що з твоєї практики було? На продиженні двох я наблюдаю клієнтів, які приходять до мене на консультацію, на прийом, у которых є педілённа установка, функція. Ну, это можна назвати. Ну, я називаю це функцією, називаю це рета функціональні діти, асоціація з роботами. Когда родители очень хотят из ребенка сделать что-то хорошее, ну, такое ощущение, что приносят конструкторы, говорят: соберите, добавьте пазлов. И на что начала обращать внимание, что есть действительно определенный сценарий, определенная функция, определенная установка. То есть так, вот это, это еще так, менее безболезненно. Есть гораздо глубже, гораздо серьезней вещи, установки, послания, которые делают родители еще до даже до беременности. То есть они планируют детей, потому что. То есть ребенок рожден, потому что. Ребенок рожден, потому что пора. Ребенок рожден, потому что хочет мама или бабушка. Мы хотим беременеть, потому что уже 32 года, и это поздно. Или что скажут люди. То есть тут уже э, творчество, креативность не имеет границ. Взагалі, я думаю, що не кожен і не кожна жінка, що нас дивиться, розуміє, що такі сценарії і як це працює. Тобто інколи людям кажеться дивним, те, що якісь там думки, які були у мене 20 років тому, як вони можуть, можуть взагалі впливати на життя моєї дитини, яка вже є ну, зовсім іншою людиною. Мої думки, а це вже інша людина. Як це взагалі працює, цей сценарій? На самом деле, я когда училась только в начале, да, пошла учиться на психолога, меня заинтересовала тема жизненный сценарий, и я все равно стала под сомнение, думала, как вот желание там, мамы сделать аборт действительно влияет на то, что могут быть суицидальные тенденции во взрослом возрасте, как вот эти родительские послания. Когда я начала заниматься практикой, и у меня достаточно большая практика уже, то я смотрю, что это действительно работает. И мысли поведения мамы, начиная с беременности, либо до зачатия. То есть ну, как бы мы отправляем запрос. Пусть мы будем говорить во Вселенную, да. Отправляем запрос и говорит, ну вот ребенок нужен. Нужен ребенок. Для чего нужен ребенок? Ну, потому что надо. Или уже женщина беременна и говорит, ну вот, у нас будет сын, и он сможет на даче работать на огороде. Ну, это действительно так и есть. Кому будет задача посмотреть? То есть вот эти вот все вещи, которые неосознанно мать или отец вкладывает, то есть это их ожидания. Ожидания от ребенка. То есть, получается, ребенок по факту уже должен. Он еще не родился, но он уже должен. У детей в таких семьях нет ничего своего. То есть он живет в своей комнате, да? Ну, хорошо, сегодня есть своя комната. Это наше все. Вот когда заработаешь, тогда и получишь. То есть то, что мы ожидаем, и потом получается очень много злости на ребенка, потому что не оправдывает ожидания. Потому что мама хотела, чтобы он был математиком, а он стал спортсменом. Или мама там хотела от дочки, чтобы она была пианисткой, а дочка стала проституткой. Хочется поговорить про те, какие сценарии, что мы закладываем при народжении своих детей, и как они работают, какие аналогии того, что мы планируем, как будет жить эта детина, и что, к сожалению, из этого выходит, и какие проблемы мы можем нести для наших детей. Многие говорят о безусловной любви родителей к детям. Это, наверное, очень редкий феномен. Почему? Потому что, чтобы принять, безусловно, своего ребенка, нужно, безусловно, принимать себя. Потому что мы в ребенке пытаемся исправить то, зачастую, что мы не получили... В своей жизни, как бы компенсация. И если ожидания не оправдываются, отсюда психи, отсюда почему-то не учишься, почему-то этого не делаешь, ты должен быть таким, ты должен быть военным. Просто каждая из мам, да, вот слушая сейчас передачу, может задуматься: да, а для чего вы рожали ребенка? Ребенок ничего не должен своим родителям. Потому что по системе э, женщина дает ему жизнь, душа приходит в этот мир, ребенок рождается, родители дают ему жизнь и говорят: это твоя жизнь, твой путь. Иди. И пока ты будешь взрослеть, мы будем идти сзади и поддерживать тебя. Мы будем тебя поддерживать, подсказывать, направлять. Мы будем тебя просто любить. Потому что есть большая разница между любовью и воспитанием. Когда ты любишь и ты понимаешь, что нужно твоему ребенку на каждом этапе его развития, возрастного. Об этом очень много пишут. Любая периодизация. Теория личности открываем и смотрим. Там С двух до четырех лет ребенка нужно встретить в его силе. Здесь нужно поддержать его любопытство. Здесь его нужно докармливать и давать ему много обнимашек, чтобы он чувствовал контакт. Если родители это все принимают и ну, признают, делают это, то это больше, чем воспитание. Таким, они кажется, еще популярный, на жаль, хит, когда, кажется, а можно сберегти родину, тем, что народить еще одну дитину. Чи мне подобається этот чоловік? Я ему нарожу дитину, скажу, что я вагітна и он будет со мною не знаю, там до века. Як це працює и що це для дитини потім? Є приміри из практики, коли ребенка оставляють, потому что, чтобы не ушел партнер, муж, ребенок рождается. Но отношения очень все равно натянутые остаются с мужчиной. И как бы ребенок уходит на второй план, ребенком занимается бабушка. И когда приходит в кабинет клиент с таким запросом, то это очень большое чувство вины, чувство долга. Такое ощущение, причем это где-то бессознательное, что я я виноват и, пост, и это и человеку хочется постоянно что-то ну, наладить в отношениях родителей. Он очень переживает, еще настолько болезненно он это переживает, что когда они опять на грани развода, так, например, клиенту там 20 лет, то есть это уже не ребенок, 25 лет было даже за 30 лет люди, которые около 40 лет переживали вот такие вот моменты, когда родители ссорились и у них было на грани развода чувство вины и чувство большой заботы. То есть часто дети, получается, модель дисфункциональной семьи, дети становятся родителями для своих родителей и начинают пытаться налаживать их отношения. Если все-таки брак распадается, то здесь еще добавляется обвинение мамы о том, что ну, ты виноват. То есть, это может быть не проговариваться, но где-то бессознательно это идет. Ты виноват. То есть я тебя, получается, родила, да? Ты не выполнил свою функцию, я не получила то, что я хотела, то есть ожидания не оправдались. И начинается, да ты, да ты виновата, а если еще ребенок похож на отца, так вообще, это ты вообще дочка папана, ты вообще в их род пошла. И постоянно наказание, постоянно вот это вот унижение достоинства происходит. И это чувствуется. Это просто витает в семье. То есть, когда начинаешь разбирать отдельные фразы, послания, которые, ну, клиент, который пришел, да, будем говорить, в прошлом ребенок, да, слышал в семье, он это все приносит, и когда начинаешь разорвать и выкладывается этот пазл. Когда ты уходишь глубоко, даже не там возраст, там 3-5 лет, десять лет, тогда ты уходишь внутриутромный период. То есть Мне три месяца внутри мамы, и мама меня оставляет только для того, чтобы пообещала папе, ну, чтобы, ну, чтобы он не ушел. Інше такі я ще зустрічала думку народити дитину, щоб вирішити свої проблеми зі здоров'ям. Тобто є у жінки якісь проблеми з жіночим здоров'ям, скажімо так, чи вже якийсь там вік підходить, такий коли вже не дуже корисно народжувати. І от вона має народити цю дитину прямо зараз, щоб врятувати своє життя. Що з цього виходить потім? Ну це все одно для чого-то Тобто для того, щоб я була здорова, я рожаю дитину. тобто це як, що лікарство. Если мама была нездорова, и вот эти роды были, потом она себя плохо чувствовала. Боже, как я тебя рожала. Боже, какая у меня была беременность. Ты себе не представляешь. Это ужас. Вообще, это, это кошмар. Ты просто себе не представляешь. Ну, девочки страх рожать. Не надо. Вот есть две фразы, часто слышу от женщин. Я отдала тебе свою жизнь. Женщины, не отдавайте своим детям свою жизнь. Дайте, вы даете жизнь, вы просто даете жизнь другому человечку. То есть тут мы видим два варианта. Когда мы закладываем какие то сценарии, когда мы планируем детей, Дитина потім може або йти цим сценарієм і взагалі не мати власного життя, так? Тобто вона вже, якщо авторитарна родина, наприклад, вона вже йде цим шляхом і навіть не відчуває своїх власних потреб. Або ж інше, коли дитина намагається відірватися від сценарію, намагається будувати якесь власне життя, але це приводить до внутрішнього конфлікту, так? Ну і не сприяє стосункам з батьками гармонійним. Потому что хочется вырваться, а как непонятно. В принципе, без помощи специалиста, психолога здесь не вырулить. Ну, потому что очень часто мы не видим своих вот этих вот слепых пятен. А, и, и, в принципе, просто, ну, как бы, до человека, ну, если он не интересуется психологией, до нее никогда не дойдет, что он живет по функции. То есть он заботится о своей маме, потому что когда мама беременела. Ну, була беременна, і було очень складно, А сказала, боже, буде мені вот эта вот опора в житті. Найглибше на мій погляд, життєві сценарії змалював Ерік Берн, американський психолог і психіатр минулого сторіччя. Сценарій, за словами Берна, це такий життєвий план, що постійно розгортається, формуючись ще в ранньому дитинстві, і в основному під впливом батьків. Цей психологічний імпульс з великою силою штовхає людину вперед назустріч його долі, і дуже часто незалежно від його опору або вільного вибору. Сценарій передбачає власне батьківські вказівки, як жити і як бути, і відповідний особистісний розвиток. Це призводить до свідомих чи несвідомих рішень, як жити що у дитячому віці, і провокує людину притримуватись особистого методу мислення і поведінки, що несе успіх чи, навпаки, невдачу. Бути щасливим і успішним, чи краще бути мишею і не висуватися, мати родину і ніколи не працювати, чи нормально стати дрібним злодієм? Обираємо миші в ранньому дитинстві. Тобто, переможцями чи невдахи це визначається не волею долі, а нашими родинами. А зараз вже ми малюємо майбутнє своїх дітей. Це зараз мені здалося, що непогано кожному з нас поговорити зі своїми батьками. Цикаво, з какими думками нас народжував цей світ. Це може щось может, Я может, такая бы, что родителей не трогала, потому что ну, не надо никого менять, мы не можем никого изменить. Да? Если мы с этим столкнулись, это уже наш вопрос, да? нам устраивает нас жить так или не устраивает. Если не устраивает, давай копаться в себе. Я а думаю, нет. что родители сами иногда не осознают, что они делают. Ну, самые такие штуки, которые зацепляются очень глубоко, это внутриутробные моменты. Постоянно, то есть ребенка, вот как, как, как вот этот болтик, как механизм, пытается кот втулить, и, чтобы он разрешил проблему. То есть за счет тебя мы разрешаем проблемы. Представляете, он рождается, и на него получится такой вот груз. Ну, психология жертвы. То есть я сама жертва, я не могу справиться. Я рожаю тебя, чтобы передать, ну, как-то компенсировать какие-то свои моменты, которые я ну, не смогла достичь, добиться, не получила, там выздороветь, огород покопать, стакан воды принести. А еще год. А для чего ребенок нужен? Продолжение рода. Зачем? Ну, то есть люди не могут объяснить. То есть какие-то есть вот моменты, которые вот просто уловили от головы. Вот. А обращаются обычно с проблематикой такой. У меня в жизни ничего не получается. Я не могу забеременеть. Очень, кстати, часто вот такие вот функции, которые связаны с отношениями в семье, с разводом, ну, чтобы оставить папу, женщины, которые пугают своих дочерей о том, что там, как я тебя носила, я, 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 ну, я говорю о дочерях, потому что это клиентские такие, ну, то, что я сталкивалась в практике, есть вопросы с зачатием. Мої батьки завжди мене занадто оберігали. У 10 років я дізнався, що мав ще брата, який дуже рано помер. Який сценарій мого життя може бути закладений у цій ситуації? Може, це мені допоможе розібратися у собі? Юрій. Даже врачи советуют, хотя врачи психологов часто ругают, говорят, что это все фигня, психология это. Но есть врачи, которые советуют после потери первого ребенка 2-3 года не заводить детей. Почему? Потому что период горевания, когда норма, да? ну, что мы считаем, что считается нормой? То есть природа сообразная. Это когда мы хороним родителей. Да? Это год горевания. Ну, если там больше человек застревает 2-3 года, то нужно уже смотреть вообще, в чем кризис. А если мы теряем ребенка, это вообще обратный отчет получается. И это очень большое потрясение для женщины. И здесь может года не хватить на реабилитацию. Здесь нужно полгода, полгода, 8 месяцев на активную поддержку, чтобы помочь женщине выйти из этого состояния. Потом мне нужно переориентироваться, побыть, чтобы родить следующего ребенка, не компенсируя того. А если потеря происходит ребенка, рождается следующий, я видела таких детей. Они очень болеют очень болеют и болеют такими болезнями которые просто показывают то что я ну, я не хочу здесь быть у меня просто аллергия на вас на всех но здесь важно отпускать потому что там вторым ребенком ну, на самом деле боль не заглушишь боль это нужно встретить и перепрожить и дать возможность второму ребенку пойти своей дорогой это можно сделать не только в расстановках я это делаю в своей практике с клиентом индивидуально Ну, а це дійсно інформаційне вот поле, оно дуже працює. Тобто тут все ж таки природа мудра. Якщо ми якісь хибні думки вкладаємо у зачату дитини, то вона може їй відкладатися, так, з само з цих причин. Ребенок пришел, родили, родители ему дают, все поддерживают его. Почему? Потому что я уже когда-то говорила в одной из передач. Главное, родители могут читать много психологической литературы, они могут знать, какие витамины им пить, как им правильно ползать, как закрыть розетки этими затычками. Пока родители не присвоят и не поймут то, что ребенок имеет право на свою жизнь на любовь, на свое пространство, на свое любопытство, где-то ползать, исследовать, набивать коленки. Потому что родители боятся, тревожатся из собственных страхов. Куда не ползи, сюда не беги. Крики, психи, а потом ребенку там, 14 лет, да, 13 лет, начинается там, подростковый возраст, ну, правда, он идет там, с 11, да, ранних убертат. И потом мама говорит с папой, почему наш ребенок такой неактивный, почему он вообще не может выйти и там, заявить о себе. В понимании, наверное, мамы или папы он должен был вырасти, я не знаю, цветком в теплице, уникальным. Не поцарапанным ни капельку. Мы маем старшую доньку 9 лет. Коли їй було три, я відчула, що знову хочу дитину. Народився Сашко. Зараз Сашкові два з половиною, і я відчуваю, що знов втрачаю інтерес до дітей. І хочу знов малюка. Що зі мною відбувається? Чоловік вже збентежений. Без підпису. Коли до ко мене в кабінет приходять і кажуть, у мене у дитина щось не так, ну там у нього агресія, или... я завжди спрашиваю, скільки років дитина? Ну, мене називають, наприклад, 6 років. Я понимаю, что это за возраст, что в этом возрасте формируется любовь, сексуальность, чувственность, определенные темы. Я спрашиваю у мамы, а как у вас вообще с этим? Как у вас с сексуальностью, с партнерскими отношениями? Как у вас отношения в семье с мужем? И попадаю. Вот возраст ребенка, там, где идет конфликт, угу. непринятие очень четко попадает в тематику мамы. Почему? Потому что ребенок растет, он проходит развитие, а так как травмы развития есть у всех и у родителей тоже, то родители очень болезненно, бессознательно реагируют на поведение ребенка. Если их в детстве обрубили им любопытство, или вот три года, это это про принятие силы, это как раз романтическая структура любви, и сексуальности начинает формироваться, они такие вот начинают понимать, где мальчик, где девочка, исследовать в этом гениталии, то есть это такие очень ну, интимные такие чувственные вещи такие вот ну вот, и с одной стороны и проявления силы с другой стороны вот это вот а, противоположный mm -hmm. пол мама папа и если у родителей у мамы да в основном мама же ближе всего к ребенку были ну папа тоже папу тоже это касается если были вопросы в их детстве у них была травма в этом возрасте любая травма травма развития шоковая mm -hmm. травма они бессознательно на ребенка в этом возрасте начинают реагировать и возвращаюсь назад и завожу свиного ребенка, доращиваю опять да, до трех лет и говорю, окей, все, я встретилась со своей травмой, потому что мы в собственных детях встречаемся с, со своими травмами. И пока родители не разрешат эту травму, ну, вот я не работаю с детьми. Короче, с якого мы працюем? Отчаямы, вы решающие, ну так бы могут и детские проблемы. А с якого вику мы уже самостоятельно, ну корисно работать уже с дитиною. Психология это же не просто мне плохо или у меня кризис помогите. Психология это развитие, это развитие. Когда ребенок ходит в школу развития, когда он просто ходит в обычную школу там занимается любимыми там каким-то хобби у него есть музыка там гитара рисование он развивается потом попадает в группу да и может быть родители или учитель увидел сложности что вот в этой группе там перевели в другой класс вот здесь есть сложности можно да можно отвести его на тренинг групповой где он может проявляться можно там пойти там в драм кружок не обязательно психолог то есть на базе психологии построено много действительно таких школ развития и я с детьми не работаю но раньше я брала только так если родители готовы работать вместе с ребенком тогда да да Якщо ні, для мене це ну это моє особисте отношение к этому. Мені больно. Тому що тут нужно не ребенка исправлять. справляти з нужно родителям. Яка з цього всього найцінніша інформація для тих, напевно, хто ще не має дітей? А, що робити? Думати про те, що я навіщо я хочу, так, дитину, і фільтрувати тим більше ще свої думки за вагітності. Ну да. Где-то я, где -то, где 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 я читала, а тоже это хорошо, что когда нужно ну, начать, начинать заботу о своем ребенке, или там идти к психологу, или я не помню, как то с чем-то было связано, говорит, за два года до его рождения. Ну, у меня и группа была по зачатию, девочки приходили, те, которые не могли забеременеть. У нас уже много детей таких появилось на свет. Вот отпустите. Вот решили вы сейчас так, да? Ну, пока там не рожать детей, потому что вы хотите заняться карьерой. Окей, нету, нету правильного и неправильного. Вопрос просто, когда вы понимаете, что вы ребенка рождаете для чего-то, спросите у себя, где я могу сама, не как жертва и не за счет своего будущего поколения, где я могу сама пойти и взять это. Вы взрослые люди, ну, если ты хочешь родить балерину, да пойди ты два раза сходи в балетную школу, постой возле станка, а может быть ты постоишь два года и что-то может получиться. Сейчас в Украине мои таланты, это все, что поддерживают всех. Если тебе нужен нужно стакан воды, откладывай деньги и можно там, есть ну, как бы дома престарелых. Не очень мне это название нравится, но за границей это очень популярно, когда люди одного возраста селятся там. По требованию. Да, по поддержку медицинскую. То есть ну, детей никто не смыкает. Вы хотите позаботиться об огороде, ну наймите людей, или нафиг вам тогда этот огород, заработайте денег, пойдите купите. Ну вопрос, ну это чисто взрослое решение. И рожать вот эту манюнечку, вот эту вот, Петру родилась, говоришь, фу. Ты только родился, а, а у тебя уже знаю, что да ты да да ты уже ты ну ты будешь либо кандидатом наук, либо в огороде вот мы тебя видим, либо со стаканом воды стоишь постоянно вот мы будем умирать все время а ты стоишь тут с водой вот любите себя и любите своих детей живите своей жизнью дайте жизнь своему ребенку поддержите его и пусть он двигается своей дорогой все Якщо этому научиться, буде менше конфліктів, буде розуміння, буде любов і прийняття. Моя улюблена цитата з мого улюбленого фільму. Сценарій завжди можна змінити, доки не пішли титри. Але, напевно, цікавіше подумати про сценарій до зйомок. Щастя нам і нашим родинам.